Сегодня за ужином сестра посмотрела мне прямо в глаза и совершенно спокойно заявила: «Ты должен сам оплачивать все, что нужно моим детям, даже без моих просьб». Я медленно положил вилку на стол и ответил: «Я что, внезапно оказался вписан в их свидетельство о рождении как отец?» После этих слов за столом повисла напряженная тишина. Мне 32 года. Я работаю руководителем проектов в крупной технологической компании в Сиэтле. С 24 лет шаг за шагом строил карьеру, начинал с младшей должности координатора, а затем постепенно дорос до управления серьезными проектами. Обычно именно мне поручают самые проблемные задачи. Если проект разваливается, сроки сорваны, а команда не знает, что делать, вызывают меня. Я умею наводить порядок там, где остальные видят только хаос. Работа непростая и требует постоянного напряжения, но оплачивается достойно, а справляться с давлением я научился давно. Уже около 4 лет я живу один после тяжелого развода. Моя бывшая жена Дженнифер изменила мне с коллегой именно тогда, когда я изо всех сил работал, чтобы оплачивать дорогостоящее лечение, связанное с нашими попытками стать родителями. Это было особенно больно. Почти 3 года мы ходили по врачам, проходили обследования, терпели бесконечные процедуры и надеялись, что однажды все получится. Я старался одновременно строить карьеру, чтобы обеспечить нашей будущей семье стабильную жизнь. Но однажды все рухнуло. До сих пор помню тот вечер. Это был вторник. Я задержался в офисе, заканчивая важный проект, и вернулся домой совершенно без сил. Мой телефон разрядился, и я случайно взял телефон Дженнифер. Экран загорелся, и я увидел уведомление от Майка из отдела маркетинга. В сообщении было написано: «Не могу дождаться завтрашней встречи с тобой». Этого оказалось достаточно. В тот момент я понял, что наш брак закончился. Развод оказался разрушительным не только морально, но и финансово. Мне пришлось отказаться от дома, который мы когда-то вместе купили в хорошем районе, и переехать в небольшую квартиру в центре города, почти вдвое меньше прежнего жилья. На судебное разбирательство ушло почти $30 000, потому что Дженнифер требовала часть имущества, к которому практически не имела отношения. Но тяжелее всего было осознать, что исчезло все будущее, которое я так долго строил в своих мечтах: семья, дети, собственный дом и ощущение стабильности. После тех событий я почти перестал общаться со своими родственниками. Уже около 2 лет наши отношения остаются практически замороженными. Все изменилось во время развода, когда вместо поддержки я услышал только обвинения. Моя сестра Мелисса постоянно говорила что-то вроде: «Наверное, ты слишком много времени проводил на работе», или «Должны же были быть признаки, которые ты просто не заметил». Такие слова совсем не помогают человеку, у которого буквально разваливается жизнь. Полностью связь мы все же не оборвали. Мелисса продолжала регулярно звонить, но вовсе не для того, чтобы узнать, как я справляюсь после развода. Каждый ее звонок был связан исключительно с деньгами. Стоило ее детям понадобиться что-то, что она и ее муж тот не могли оплатить, как мой телефон сразу начинал звонить. Тот давно привык жить без особой ответственности. Значительную часть семейного бюджета он тратил на собственные увлечения, при этом постоянно рассказывал, что якобы задерживается на работе. Мелисса прекрасно понимала, что я вижу всю ситуацию насквозь, но мы никогда не обсуждали это напрямую. «Дэйв, Эмме срочно нужны новые футбольные бутсы, школа требует их уже на следующей неделе». Через несколько дней следовал новый звонок. «Дэйв, класс Эйдена едет на экскурсию, а мне не хватает $200». Каждый раз разговор продолжался одинаково. «Дэйв, стоматолог детей больше не принимает нашу страховку. Не мог бы ты помочь?» И каждый раз я просто переводил деньги, не устраивая допросов. Как бы ни складывались мои отношения с сестрой, ее дети не были виноваты в том, что их отец избегал ответственности, а мать совершенно не умела распоряжаться семейным бюджетом. Совсем недавно, примерно месяц назад, телефон зазвонил около 11 вечера. На следующий день мне нужно было рано вставать на работу. «Дэйв, ты не спишь?» По ее голосу я сразу понял, к чему все идет. Такой нарочито встревоженный тон появлялся у нее только тогда, когда ей снова были нужны деньги.
Теперь уже нет. Что случилось? На следующей неделе у Лили день рождения. Мы пообещали ей большой набор конструктора, но Тадду опять задержали выплату. Я даже не стал уточнять подробности. Сколько? Уже открывая ноутбук, я ждал ответ. $180 плюс налог. Но я обязательно все верну, как только. Не переживай, перебил я. Пусть это будет мой подарок для Лили. Пока мы разговаривали, деньги уже ушли на ее счет. Ты нас снова выручил. Правда, огромное спасибо. Надо обязательно встретиться. Дети очень скучают по своему дяде. Только эта встреча так никогда и не состоялась. До следующего звонка, который снова был связан с очередной финансовой проблемой. Единственным человеком в семье, кто действительно пытался восстановить отношения, была моя тетя Петти. Уже несколько месяцев она убеждала меня перестать избегать родственников. Они скучают по тебе. Семья должна держаться вместе, повторяла она снова и снова. Если честно, именно ей я еще доверял. После того, как я отказался примерно от полудюжины семейных встреч, все же решил уступить и приехать на День Благодарения к родителям в Портленд. Позже я не раз пожалела об этом решении. 3 часа за рулем прошли в неприятном ожидании того, что меня ждет впереди. По дороге я купил дорогой подарок для отца и красивый букет для матери. Со стороны это выглядело так, будто потерявшийся сын пытается заслужить право снова сидеть за семейным столом. Самому мне это казалось нелепым, но я все равно это сделал. Когда я приехал, дом был полон гостей. Родители, сестра Мелисса с мужем Тоддом и 3 детьми, мой брат с супругой, тетя Петти, дядя Джим, двоюродные братья и сестры собрались практически все. Каждый изображал радушие. Меня спрашивали о работе, улыбались, поддерживали легкий разговор, но при этом рассматривали так, словно я был чужаком. Похоже, тот факт, что я единственный взрослый без семьи, делал меня для них какой-то странной фигурой. Тот с самого моего приезда почти не обращал внимания ни на кого вокруг. Он сидел перед телевизором, полностью поглощенный футбольным матчем, и практически игнорировал собственных детей. Когда он едва заметно кивнул мне в знак приветствия, Мелисса бросила быстрый взгляд, словно заранее просила ничего не говорить. Некоторые вещи действительно никогда не меняются. За ужином все проходило спокойно, пока мама не спросила, как дела на работе. Я рассказал, что наша команда успешно завершила чрезвычайно сложный проект по внедрению программного обеспечения для одной крупной международной компании. До нас другой отдел едва не провалил всю работу, поэтому пришлось буквально спасать ситуацию. Почти 3 месяца мы работали без передышки, задерживаясь допоздна, и в итоге сумели добиться результата, который руководство клиента назвало настоящим чудом. Когда отец неожиданно заинтересовался и спросил, выплатили ли нам премию, я честно ответил. Его всегда особенно волновало, сколько я зарабатываю, словно именно цифры определяли ценность человека. После налогов получилось примерно $18 000. Я сказал это спокойно, без желания кого-то впечатлить. Просто ответил на вопрос. Именно в этот момент лицо Мелиссы заметно изменилось. Ее глаза буквально загорелись, словно ей только что невероятно повезло. «Повезло же тебе», — произнесла она с натянутой улыбкой, слишком резко разрезая ножом кусок индейки. «Конечно, удобно, когда столько свободных денег и почти никаких обязательств», — с легкой усмешкой сказала Мелисса. Я спокойно пожал плечами. Не сказал бы, что никаких. Последние несколько месяцев проект буквально выжил из меня все силы. «Да брось», — тут же перебила она. «Какие у тебя расходы?» «Ни детей, ни большого дома с огромной ипотекой. Живешь один в своей квартире. А у нас совсем другая ситуация. Эйдену скоро понадобятся брекеты, занятия танцами для Эммы обходятся все дороже, а Лиле нужен новый ноутбук для учебы». За столом сразу стало тихо. Казалось, все замерли в ожидании моего ответа. Я медленно отпил воды и спокойно спросил. «Что именно ты пытаешься сказать, Мелисса?» Она положила вилку на тарелку и уверенно продолжила. «Очень просто.
Тебе эти деньги особо не нужны. Они просто лежат на счете, а мы вынуждены постоянно думать, как оплатить действительно важные семейные расходы. У нас реальные заботы. После небольшой паузы она подалась вперед и скрестила руки. Вообще, тебе давно пора автоматически участвовать в расходах на детей. Мне уже надоело каждый раз звонить и просить помощи. Ты мог бы просто регулярно переводить деньги, даже без напоминаний. Так поступают близкие люди. Я медленно перевел взгляд на остальных, надеясь, что хоть кто-нибудь скажет ей, насколько неуместно сейчас звучат ее слова. Но этого не произошло. Мама лишь согласно кивнула. У твоей сестры все-таки 3 детей. Отец сразу поддержал ее. А впереди еще колледж. Такие расходы сами собой не исчезнут. Дэйв, ты один, поэтому просто не представляешь, какая ответственность лежит на родителях. Деньги у тебя есть, почему бы не помочь семье? Я так и замер с вилкой в руке. Никто из них даже не подозревал, сколько я уже сделал для всех этих людей. Они не знали, что последние 5 лет именно я незаметно помогал оплачивать расходы родителей после того, как отец потерял хорошую работу и так и не смог найти равноценную замену. Не знали, что дважды в прошлом году я закрывал платежи за машину Мелиссы, когда она звонила мне в слезах из-за долгов и нехватки денег. Не знали, что я до сих пор постепенно выплачиваю кредиты, оставшиеся после дорогостоящего лечения, которое мы с бывшей женой проходили в надежде стать родителями. Никто из них ни разу не спросил, как я пережил измену, каково было потерять человека, которому полностью доверял, и вместе с этим лишиться всех планов на будущее. Они словно вообще не замечали моей боли. Для них существовал лишь один вывод: раз у меня нет детей, значит, моя жизнь почему-то менее значима. Хотя всю жизнь именно я был тем самым ответственным ребенком. Хорошо учился, никогда не создавал проблем, начал работать еще подростком. Пока Мелисса развлекалась и жила за счет родителей, позже бросила учебу и неожиданно стала главным любимцем семьи лишь потому, что подарила им внуков. Я медленно отодвинул тарелку. Знаете, кажется, с меня достаточно. Мама сразу подняла брови, изображая обеспокоенность. Что ты имеешь в виду? Я спокойно посмотрел на всех сидящих за столом. Достаточно всего этого. В комнате снова наступила тишина. Все смотрели только на меня. На лице Мелиссы появилась самодовольная улыбка, будто она уже праздновала победу. Мой брат Майк в этот момент вдруг с огромным интересом принялся разглядывать свое картофельное пюре, старательно избегая встречаться со мной взглядом. Типичный Майк никогда не станет ни на чью сторону, пока не поймет, куда дует ветер. «И что ты этим хочешь сказать?» — спросил отец тем самым строгим голосом, которым разговаривал с нами в детстве, когда считал, что мы переступили черту. Я неторопливо сделал глоток воды, выигрывая несколько секунд, чтобы решить, насколько откровенным стоит быть. Часть меня хотела просто подняться и уйти, не устраивая семейную сцену. Но внутри что-то окончательно сломалось. Может, всему виной бесконечные переработки. Может, меня добило то, что тот молча сидел в стороне, пока Мелисса требовала от меня денег. Как бы там ни было, молчать я больше не собирался. «Это значит, что мне надоело, что вы видите во мне только ходячий банкомат», — спокойно произнес я. «Мелисса, хочешь знать, куда уходят мои деньги?» Почти треть ушла на оплату лечения бесплодия. Мы с бывшей женой мечтали о детях, но все закончилось разводом. И, что самое обидное, никто из вас даже не поинтересовался, через что мне пришлось пройти. За столом воцарилась такая тишина, что из соседней комнаты отчетливо доносился звук футбольного матча по телевизору. Еще немалая часть денег уже 5 лет подряд уходит на страховку дома мамы и папы. Я посмотрел на их растерянные лица. Не знали. Когда папа потерял работу в 57, он позвонил мне почти в отчаянии. Боялся, что без страховки они могут лишиться дома. С тех пор платежи автоматически списываются с моего счета. Мама побледнела. Отец открыл рот, будто хотел что-то сказать, но я не собирался останавливаться. «Мелисса, помнишь прошлый март?
Когда на твоем счете не осталось денег, и ты звонила в панике, потому что машину могли забрать за долги? Тогда я перевел тебе $4200. А еще раньше, в декабре, отправил 3700 на срочное лечение зубов Тодда, потому что вы вовремя не продлили медицинскую страховку. Я перевел взгляд на Тодда. Он вдруг с огромным интересом начал изучать узор на своей тарелке. И это не считая $6300, которые я отправил за последние 8 месяцев на разные срочные расходы, связанные с детьми, пока глава вашей семьи тратил значительную часть свободных денег на свои увлечения. Тот резко поднял голову. Мелисса заметно побледнела. Да, я все прекрасно знал. Не думайте, что меня легко обмануть. Но я все равно помогал, потому что дети не виноваты во взрослых ошибках. По выражению лица Тодда было видно, что ему хотелось немедленно уйти. Похоже, раньше он был уверен, что большую часть этих расходов покрывали родители Мелиссы. Теперь в его взгляде смешались стыд, злость и растерянность. Злился он не на меня, а на то, что неприятная правда прозвучала вслух. Никто из вас ни разу не спросил, как я переживал уход Дженнифер. Никого не интересовало, что я чувствовал, когда пришлось продать дом, который мы покупали для будущей семьи. Зато звонки раздавались регулярно, как только кому-то требовались деньги. И каждый раз мне напоминали, что у меня нет детей, будто это автоматически делает меня обязанным оплачивать чужие проблемы. Тетя Петти осторожно коснулась моей руки. «Дэйв, милый, мы правда ничего не знали». Я посмотрел ей прямо в глаза. Вот именно. В этом и заключается вся проблема. Никто из вас даже не пытался узнать, как я живу, сказал я. Вам было достаточно видеть во мне одинокого родственника с хорошим доходом. А теперь Мелисса предлагает настроить автоматические переводы, чтобы ей даже не приходилось делать вид, что она интересуется моей жизнью, когда снова понадобятся деньги. Удобно придумано. Наконец заговорил мой брат. Да ладно тебе, Дэйв. Уверен, она не это имела в виду. Я сразу остановил его. Не надо. Ты никогда не был на моей стороне. Не начинай изображать поддержку именно сейчас. Я поднялся из-за стола. Ножки стула с громким скрежетом прошлись по деревянному полу. Да, Мелисса, в этом году я действительно получу премию. Но нет, ты не увидишь из нее ни цента. И никто за этим столом тоже. Дэйв, ты слишком остро все воспринимаешь, сказала мама своим привычным примирительным тоном, который не помогал даже тогда, когда мы были детьми. Правда. Тогда назовите хотя бы один случай за последние 4 года, когда кто-нибудь позвонил мне не ради денег и не для того, чтобы я помог разобраться с техникой. Хотя бы один. Ответа не последовало. Наступившая тишина сказала гораздо больше любых слов. Вот именно. Я снял куртку со спинки стула и надел ее. Спасибо за ужин. Думаю, это был мой последний визит. Мелисса вскочила так резко, что случайно опрокинула бокал с вином. И все. Ты просто уйдешь прямо в День Благодарения. А как же дети? Они так ждали встречи с дядей. Я посмотрел в сторону кухни. 3 ее детей сидели за отдельным столом и спокойно занимались своими делами, даже не подозревая, какой разговор идет у взрослых. Для каждого из них я заранее приготовил подарок. Старшим купил новые видеоигры, младшему большую мягкую игрушку. Не дешевые безделушки, а действительно хорошие вещи. Подарки лежат у меня в машине. По дороге оставлю их на крыльце. После этих слов я направился к выходу, не обращая внимания ни на мамины слезные просьбы остаться, ни на сердитый голос отца. Даже не смею ходить из-за этого стола, молодой человек. Но я давно уже не был тем мальчишкой, которого можно было остановить подобными словами. Мне исполнилось 32. У меня была успешная карьера, и впервые за долгие годы я решил перестать быть для всех запасным вариантом, к которому обращаются только в трудную минуту. В ту ночь я так и не смог уснуть. Почти не помня дороги, я возвращался в Сиэтл.
Внутри поселилось странное спокойствие, и такое приходит, когда наконец признаешь, что что-то безвозвратно закончилось и больше нет смысла делать вид, будто все можно вернуть. Всю дорогу в колонках гремел тяжелый рок. Старые песни идеально совпадали с тем хаосом, который еще недавно бушевал у меня в голове. Когда около часа ночи я заехал на парковку своего жилого комплекса, потрясение уже сменилось холодной решимостью. Поднявшись в квартиру, я сразу открыл ноутбук и начал последовательно менять свою жизнь. Сначала позвонил в круглосуточную службу банка и перевел все средства на новые счета в другом банке. Потом открыл сервис оплаты счетов. Платеж за коммунальные услуги родительского дома отменен. Семейный тариф мобильной связи с несколькими номерами отменен. Оплата страховки дома отменена. Ежемесячный автоматический перевод сестре, который уходил 15 числа каждого месяца, тоже отменен. Годами на все это уходило больше $1000 ежемесячно. Эти расходы стали для семьи чем-то само собой разумеющимся, а меня при этом продолжали упрекать в эгоизме всякий раз, когда я пытался отказать. После этого я открыл папку с документами, где аккуратно хранил все записи о денежных займах и переводах. Работа руководителем проектов давно приучила меня все фиксировать и ничего не оставлять на память. Я привык фиксировать все до мелочей, даже если дело касается семьи. Такая привычка появилась благодаря работе. За последние 3 года сестра заняла у меня больше $42 000. Родители почти 30 000. Ни одна из этих сумм так и не была возвращена. Я распечатал все записи, даты переводов, суммы и переписки, где каждый раз было указано одно и то же условие: деньги должны быть возвращены по первому моему требованию. После этого вместе с адвокатом я подготовил короткое официальное письмо. В нем говорилось, что я не собираюсь требовать возврата старых долгов, однако с этого момента любая финансовая помощь семье прекращается окончательно. Потом я достал ключ от нового мотоцикла и сделал фотографию. О собственной покупке я мечтал несколько лет, но постоянно откладывал ее, потому что у кого-нибудь из родственников обязательно возникали очередные срочные расходы. Пришло время, наконец, начать тратить деньги на собственную жизнь. Я поставил себе напоминание заехать в мотосалон на следующей неделе и завершить оформление. Уже следующим утром телефон буквально раскалился от звонков. Сначала позвонила мама. «Дэйв, что-то случилось. Не проходят привычные платежи, и интернет перестал работать». Через несколько минут набрал отец. «Сын, ты случайно не отменил оплату страховки?» Следом появилась серия сообщений от Мелиссы. «Что происходит, Дэйв? Почему телефон отключили?» Я никому не ответил. Спокойно продолжил рабочий день, пообедал с коллегами, а вечером, как обычно, отправился в спортзал. На тренировке выкладывался до предела, пока мышцы не начали гореть. Физическая усталость хотя бы ненадолго заглушала мысли. К вечеру начали приходить голосовые сообщения. Мама плакала. Отец сначала возмущался, потом требовал все вернуть. Мелисса то кричала, то почти умоляла помочь. Каждое сообщение я прослушал лишь 1 раз, после чего удалил. Отвечать никому не стал. Через 3 дня Мелисса сама приехала к моему дому. Она так яростно колотила в дверь, будто собиралась выбить ее. «Я знаю, что ты дома. Открывай немедленно». Я спокойно открыл дверь. Выглядела она измученной. Волосы были растрепаны, глаза покраснели от недосыпа, а на ней все еще была старая толстовка с университетских времен. Даже не поздоровавшись, она прошла в гостиную. «Как ты вообще мог так поступить?» Почти закричала она. Из школы позвонили на счете Эммы, закончились деньги на обеды. Кабельное отключили. А сегодня утром банк забрал машину Тодда. Я молча смотрел на нее. К собственному удивлению, я не чувствовал ни злости, ни чувства вины. Не было даже удовлетворения. Только холодное спокойствие. Будто вместе с денежными переводами исчезло и ощущение постоянной ответственности за чужую жизнь. «Похоже, ситуация действительно непростая», — сказал я, сложив руки на груди.
Непростая? Да, она катастрофическая. Мы не можем покрыть все эти счета. Ты ведь это понимаешь. Я покачал головой. Нет. Не понимаю. Вы с Тоддом вместе зарабатываете больше 140 тысяч долларов в год. У вас вполне посильная ипотека, почти новые машины, семейные поездки в отпуск, а дети получают все, что только появляется в магазинах. Вы не нуждаетесь. Вы просто не умеете распоряжаться деньгами. И привычка Тодда постоянно тратить только усугубляет положение. Она резко посмотрела на меня. Не смей об этом говорить. Ты понятия не имеешь, через что мы проходим, Точх. Наоборот. Я слишком хорошо знаю, через что вы проходите. Потому что много лет именно я закрывал ваши финансовые проблемы. А в День Благодарения ты еще и предложила оформить постоянные автоматические переводы, чтобы больше даже не приходилось изображать благодарность за помощь. Она нервно ходила по моей гостиной, пока ее взгляд не остановился на новом 65-дюймовом телевизоре, который я купил себе после завершения крупного рабочего проекта. Значит, вот куда уходят твои деньги? На дорогие игрушки, пока твоя семья еле сводит концы с концами? Я спокойно посмотрел на нее. Да, Мелисса. На себя. Представляешь, иногда люди могут позволить себе покупать что-то для собственной жизни. После этих слов она расплакалась. Это были знакомые мне с детства слезы, те самые, которыми она не раз добивалась своего и уходила от ответственности. Детям нужна новая одежда к школе. Мама с папой в панике из-за страховки. Пожалуйста, Дэйв. Мы же семья. Я ничего не ответил. Вместо этого прошел в кабинет, взял заранее подготовленный конверт и протянул его ей. Что это? Можно сказать, твой стартовый набор для самостоятельной жизни. Поздравляю. Она с недоверием открыла конверт. Внутри лежало официальное письмо, в котором подтверждалось, что я полностью списываю ее старые долги, но одновременно прекращаю любую финансовую поддержку. К письму были приложены распечатки всех банковских переводов, оплаченных счетов и займов с ее подтверждениями. Листая документы, она заметно побледнела. «Ты не можешь так поступить», — тихо произнесла она. «Могу». И уже сделал. Я открыл входную дверь. «Теперь тебе пора. Но мы же твоя семья». Я покачал головой. «Нет. Вы просто люди, с которыми меня связывает родство. А относились ко мне всегда как к банковской карте. Это совершенно разные вещи. Несколько секунд она неподвижно стояла, крепко сжимая бумаги. На ее лице смешались растерянность, неверие и тревога. Потом она резко развернулась, вышла и с такой силой захлопнула дверь, что фотографии на стене задрожали. Я повернул замок, прошел на кухню и налил себе немного виски. Впервые за много лет я почувствовал, что могу спокойно вдохнуть полной грудью. После визита Мелиссы стало ясно, на этом все не закончится. Поэтому я решил окончательно закрыть для них доступ в свою жизнь. Я сменил номер телефона, адрес электронной почты и аккаунты в социальных сетях. Но исчезать не собирался. Это был мой город. Моя работа. Моя жизнь. Уезжать из-за чужих проблем я не намеревался. Вместо этого я усилил безопасность дома, заменил замки, установил камеры наблюдения и предупредил сотрудников на ресепшене, чтобы никого из родственников больше не пропускали ко мне. После этого заблокировал практически всех родителей, Мелиссу и остальных родственников, которые могли передавать информацию друг другу. Исключение сделал только для тети Петти. Затем взял недельный отпуск. Не для того, чтобы прятаться, а чтобы, наконец, начать жить так, как давно хотел. Первым делом я купил тот самый мотоцикл, о котором мечтал уже несколько лет. Матово-черный, мощный, именно такой, на который я давно засматривался. Заплатил всю сумму сразу, без кредита и рассрочки. Продавец явно удивился, когда понял, что оформление займет всего несколько минут.
Первая поездка оказалась незабываемой. Я выехал на извилистые дороги за пределами Сиэтла. Мотоцикл уверенно входил в каждый поворот, двигатель отзывался глубоким рокотом, а вокруг были только дорога, ветер и ощущение полной свободы. Никаких семейных скандалов. Никаких ожиданий. Никакого чувства вины. Только движение вперед и понимание, что теперь я сам распоряжаюсь собственной жизнью. Я катался до самого вечера, а затем остановился на смотровой площадке с видом на город. Постепенно зажигались огни, небо темнело, и впервые за долгие годы я почувствовал, что живу не ради чужих ожиданий, а ради себя. Даже на работе все изменилось. Вместо того, чтобы тратить силы на бесконечные семейные проблемы, я полностью сосредоточился на проектах. Начал приходить раньше, задерживаться дольше и работать с максимальной отдачей. Руководитель быстро заметил перемены. «Не знаю, что стало для тебя таким мощным стимулом», — сказал он однажды, но результат впечатляет. «Продолжай в том же духе, точка». После того, как мне удалось спасти еще один сложный проект и завершить его на 3 недели раньше срока, руководитель лишь улыбнулся и сказал: «Что бы ни стало причиной такой мотивации, не теряй этот настрой, точка». Через 3 месяца после того, как я полностью прекратил общение с семьей, меня повысили до старшего руководителя программ. Вместе с новой должностью выросла и зарплата почти на 30%. В честь этого я сделал себе подарок — лимитированные механические часы. Строгие, надежные, без лишней показной роскоши. Я купил их не для того, чтобы произвести впечатление на окружающих. Они стали для меня символом того, что все, чего я добился, заработано собственным трудом. Деньги, которые раньше бесследно уходили на постоянные просьбы родственников, теперь работали на мое будущее. Я полностью обновил квартиру. На кухне появилась новая мебель с темной каменной столешницей и современной техникой. Полы заменили на качественное натуральное покрытие. В кабинете я оборудовал удобное рабочее место с 2 широкими мониторами и креслом, в котором можно было комфортно проводить целый день. Я приобрел домашний велотренажер просто потому, что больше не приходилось откладывать подобные покупки ради чужих проблем. Одновременно начал серьезно заниматься инвестициями. Вместо бесконечной финансовой помощи другим я, наконец, стал создавать собственный капитал и думать о будущем. Появилось и свободное время. Я записался в клуб кикбоксинга, где тренировались люди, действительно увлеченные этим видом спорта. Там не было показного глянца, только тяжелые мешки, напряженные тренировки и желание становиться сильнее. По выходным все чаще выбирался в походы и постепенно познакомился с новыми людьми. Это были друзья, которым было интересно проводить время именно со мной, а не с моими банковскими счетами. Однажды субботним утром возле дома я разговорился с соседом по имени Райан, архитектором. Разговор случайно зашел о мотоциклах, и выяснилось, что он тоже любит ездить по горным дорогам. Совсем скоро мы уже регулярно отправлялись на совместные поездки вместе с небольшой компанией единомышленников. Просто хорошие люди, красивые маршруты и никаких лишних драм. Только тогда я понял, насколько тяжелый груз носил на себе все предыдущие годы. Будто огромный камень наконец исчез с плеч. После развода, а возможно, впервые за еще более долгий срок, я снова почувствовал настоящую легкость и внутреннюю свободу. Связь с семьей я не поддерживал, но тетя Петти время от времени рассказывала, что происходит. Оказалось, родителям пришлось переехать в более скромную квартиру, потому что прежние расходы стали для них непосильными. У Мелиссы и Тодда финансовые проблемы только усиливались. По словам тети, они все чаще ссорились из-за денег, и их отношения переживали тяжелый период. «Тот продолжает тратить слишком много», — рассказывала она во время наших ежемесячных разговоров. А Мелисса все никак не может понять, почему денег постоянно не хватает. Словно до сих пор надеется, что ее привычная поддержка однажды снова появится. «И что ты ей отвечаешь?» — спросил я. Тетя улыбнулась. «Что ты, наконец, поступаешь правильно. Впервые за долгое время заботишься о собственной жизни». Иногда мои мысли все же возвращались к детям. Они не были виноваты в ошибках взрослых.
Но я понимал, стоит мне снова начать помогать хотя бы немного, как Мелисса воспримет это как возможность снова сделать меня главным источником решения всех своих проблем. Словно угадав мои сомнения, тетя Петти однажды сказала: «Не переживай. С детьми все в порядке. Просто теперь Мелиссе приходится гораздо внимательнее планировать семейный бюджет. Да, у них больше нет постоянных дорогих покупок и лишних расходов, но, возможно, именно это окажется для них самым полезным уроком». Чем больше я об этом думал, тем сильнее понимал, что она права. Невозможно спасти каждого человека. Иногда самым важным уроком становится возможность увидеть, что любые решения имеют последствия и что ответственность невозможно бесконечно перекладывать на других. Прошло около полугода с тех пор, как я наконец начал жить для себя. Именно тогда в клубе кикбоксинга я познакомился с женщиной из Чехии. Для этой истории назовем ее Элиза сама, она с улыбкой предложила использовать именно это имя. Она работала детским хирургом и сразу произвела сильное впечатление. Конечно, невозможно было не заметить ее привлекательность, но больше всего меня поразило другое. На тренировках она работала с тяжелым мешком так уверенно и технично, будто вокруг никого не существовало. Полная концентрация, точные движения и абсолютное равнодушие к любопытным взглядам окружающих. После одного из занятий я увидел, как она одновременно пыталась разобраться с тяжелой спортивной сумкой и отвечала на сообщения в телефоне. Я предложил помочь. Она внимательно посмотрела на меня и с легкой улыбкой ответила: «Со своей сумкой я справлюсь сама. Но если хочешь, можешь угостить меня протеиновым коктейлем. Без намеков, без игр и двусмысленностей». Именно эта искренность сразу меня зацепила. После развода знакомства воспринимаются совсем иначе. Уже не хочется тратить время на догадки и ненужные сложности. Гораздо важнее понимать, подходит ли вам человек по-настоящему. Через несколько месяцев наши отношения стали серьезными. Однажды вечером мы вместе готовили ужин у меня дома, и тогда я впервые подробно рассказал ей обо всем, что происходило в моей семье. Она спокойно нарезала овощи, внимательно слушая, а затем сказала: «Они воспринимали тебя как бесконечный источник помощи. Это нельзя назвать любовью. Это было обычное использование человека. Эти слова удивительно точно описали все, что я долго не мог сформулировать сам. Рядом с Элизой я впервые понял, какими должны быть здоровые отношения. Мы честно делили общие расходы. Каждый самостоятельно отвечал за свои личные счета. А когда спустя год решили жить вместе, спокойно обсудили общий бюджет и договорились о справедливом распределении затрат. Для нас это было естественным решением взрослых людей. У нее была любимая профессия, успешная карьера и собственные цели. Она не искала человека, который будет оплачивать ее жизнь или постоянно решать проблемы. Ей был нужен именно я. И это ощущалось совершенно по-новому. Со временем наша совместная жизнь обрела приятный ритм. По утрам мы тренировались перед работой. По выходным, если позволяла погода, отправлялись кататься на мотоциклах. Элиза уверенно управляла своим байком и чувствовала себя на дороге так же спокойно, как в операционной. Вечерами мы готовили ужин, разговаривали обо всем на свете и просто наслаждались тишиной. Впервые за долгое время жизнь стала спокойной. Но однажды позвонила тетя Петти. «Похоже, Мелисса нашла твою страницу в одной из социальных сетей». Она увидела фотографии обновленной квартиры и нового мотоцикла. «Теперь они знают, что у тебя все хорошо. Спустя всего 2 дня на мой рабочий электронный адрес начали приходить письма, это был единственный способ со мной связаться. Сначала написала мама. Она рассказывала, как сильно скучает и просила приехать на Рождество. Затем пришло письмо от отца. Он писал, что без меня семья уже не та. Последней написала Мелисса. По ее словам, дети постоянно спрашивают о дяде Дэйви и хотят снова увидеться. Я не ответил никому. Слишком уж вовремя они вспомнили о моем существовании сразу после того, как узнали, что моя жизнь складывается успешно. Но настоящей последней каплей стало другое.
Однажды, во время важного рабочего совещания, помощница прислала мне сообщение. Ваши родители и сестра находятся в холле. Спрашивают, можно ли их проводить к вам-то. Я ответил сразу. Нет. Передайте, что сегодня я никого не принимаю. Когда они отказались уходить, мне пришлось покинуть офис через служебный выход, а затем попросить службу безопасности проводить их за пределы здания. После этого внутри окончательно исчезли последние сомнения. Тем вечером Элиза просто молча обняла меня, пока я пытался пережить очередное вторжение в свою жизнь. Именно тогда я особенно ясно понял, насколько ценна рядом с тобой поддержка человека, который уважает твои границы и не требует ничего взамен. «Они просто в отчаянии», — сказала Элиза. Они лишились человека, который всегда выручал их, и до сих пор не могут смириться с тем, что все изменилось. Я тяжело вздохнул. Мне нужно только одно, чтобы они наконец оставили меня в покое. Она взяла меня за руку. Тогда не прячься. Пусть увидят, что ты счастлив и без них. Когда люди понимают, что старые способы больше не работают, им приходится принять реальность. Она была права. Я больше не собирался жить так, словно мне есть чего стыдиться. На следующий день я выложил фотографию, где мы с Элизой стояли рядом со своими мотоциклами на фоне гор. Под снимком была короткая подпись. «Живу своей жизнью. Возможно, это выглядело немного демонстративно, но внутри я почувствовал странное удовлетворение. Пусть увидят, что моя жизнь не закончилась после разрыва с ними, наоборот, только началась. Прошло еще некоторое время, и мы с Элизой обручились. Без шумных церемоний и роскошных мероприятий. Во время короткой поездки к океану я сделал ей предложение на смотровой площадке над высоким берегом. Только мы вдвоем, шум волн и закат. Позже мы купили дом в спокойном районе. Светлый, современный, с большим двором, просторным кабинетом для работы и огромными окнами, выходящими на зеленый склон. У нас появились настоящие накопления. Настоящее чувство безопасности. И долгожданное спокойствие. А потом наступила Пасха. Мы решили устроить небольшой праздник во дворе и пригласили друзей. С самого утра я готовил мясо на новом гриле. За последнее время приготовление блюд на открытом воздухе стало моим любимым хобби. Раньше для подобных увлечений просто не оставалось ни времени, ни сил. Во дворе собрались люди, которым было приятно проводить время вместе. Райан пришел с женой. Были коллеги по работе, друзья из клуба кикбоксинга и соседи. Это были люди, которые искренне радовались чужим успехам, они искали возможность получить от них выгоду. Я как раз занимался грилем, когда раздался звонок в дверь. Элиза пошла открыть. Через минуту она вернулась и тихо сказала: «Это твоя семья. Я передал щипцы Раяну и направился к входу. На крыльце стояли родители и Мелисса. Отец заметно постарел, волосы почти полностью поседели. Мама уже плакала. А на лице сестры читалось знакомое сочетание растерянности и уверенности, что ей все еще должны помочь. «Сюрприз», — тихо произнесла мама. Я посмотрел на них без всякой радости. «Как вы нашли мой адрес?» Отец неловко отвел взгляд. «Нам сказала тетя». Мы долго просили ее, объяснили, что ситуация очень серьезная. Я вышел на крыльцо и аккуратно закрыл дверь за собой. Через большие окна они могли видеть мой двор, где друзья смеялись, разговаривали и продолжали праздник. Они видели дом, который я построил для своей новой жизни. Я взглянул на часы. «У вас 2 минуты. Первым заговорил отец. «Сын, мы многое переосмыслили. Поняли, что были несправедливы к тебе. Нам хотелось бы все исправить. Мы скучаем. Мама сразу добавила: «Без тебя семья уже не та». Я заметил отсутствие еще одного человека. «А где тот?» Мелисса опустила глаза. «Мы больше не живем вместе».
При других обстоятельствах эта новость, возможно, вызвала бы у меня сочувствие. Но внутри уже ничего не откликнулось. Все чувства, которые когда-то связывали меня с прошлым, давно исчезли. Казалось, мост между нами не просто разрушился, его полностью разобрали, не оставив даже следов. Я уже собирался ответить, когда с улицы громко хлопнула дверь автомобиля. Слишком знакомый звук. Я сразу понял, кто приехал. Тот все-таки решил присоединиться к разговору. Через несколько секунд к дому неторопливо подошел тот. Вид у него был такой, словно он заранее считал себя победителем этого разговора. На нем по-прежнему был тот самый поношенный спортивный пиджак, который, по его мнению, придавал ему солидности. Я спокойно посмотрел на него. Ну надо же. Сам мистер вечно занятый своими увлечениями. Он недовольно прищурился. Очень смешно. Правда смешно. Значит, теперь ты считаешь себя лучше остальных? Просто бросил семью разбираться со всеми проблемами самостоятельно. Я невольно усмехнулся. Почему-то происходящее уже не вызывало у меня ни злости, ни раздражения. Интересно ты это называешь. За последние годы Мелисса звонила мне почти каждый раз, когда ваших денег снова не хватало или очередная твоя идея требовала новых расходов. Кстати, как закончилась история с тем рискованным проектом, в который ты вложился? Тот расправил плечи и скрестил руки, стараясь выглядеть увереннее. Ты нас бросил. Мелисса едва справляется. Дети. Я поднял ладонь, останавливая его. Не продолжай. Не пытайся представить себя пострадавшей стороной. Каждый раз, когда у Мелиссы возникали финансовые проблемы, ты словно исчезал на второй план. А ответственность почему-то снова ложилась на меня. Он собирался возразить, но я продолжил раньше. Знаешь, чему ты научил своих детей за все эти годы? Что громкий голос способен заменить ответственность. К сожалению, счета не оплачиваются громкими словами. На мгновение он растерялся, хотя быстро попытался скрыть это за недовольным выражением лица. Я говорил спокойно, без повышения голоса. У меня сохранились все документы. Банковские переводы, переписка, даты, суммы. Каждый раз, когда вы писали «помоги только сейчас», это последний раз. За 8 месяцев только на ваши срочные расходы ушли $1000. Я посмотрел ему прямо в глаза. Помнишь лечение зубов, которое, как вы уверяли, уже оплачено? Деньги отправил я. Новый ноутбук для Эйдена? Тоже я. Когда возникли проблемы с банковским счетом, опять пришлось вмешиваться мне. Тот молчал. Было видно, что он ищет слова, но ни один ответ уже не звучал убедительно. Ты все это время не решал проблемы семьи, а лишь находил причины, почему это должен делать кто-то другой. И сегодня ты приехал сюда, рассчитывая, что история повторится. Я спокойно пожал плечами. Этого больше не будет. Затем повернулся к Мелиссе. Она избегала моего взгляда, словно хотела исчезнуть. Итак, что случилось на этот раз? Она тяжело вздохнула. Я понимаю, что совершила ошибки. Но мы все-таки родственники. Разве можно просто перечеркнуть столько лет? Дети скучают по тебе. Они не понимают, почему дядя Дэйв внезапно исчез из их жизни. Я облокотился на перила крыльца. Со стороны они уже не выглядели как дружная семья. Передо мной стояли люди, которые оказались не готовы жить без постоянной поддержки и теперь пытались вернуть человека, на которого слишком долго полагались. Знаете, что кажется мне самым удивительным? Медленно произнес я. За 2 года до того, как я прекратил общение, никто из вас ни разу не позвонил просто для того, чтобы спросить, как у меня дела. Ни одного раза. Но стоило мне наладить свою жизнь, встретить любимого человека и переехать в дом, куда уже нельзя просто войти без приглашения, как я снова стал для вас родственником. Как только тот исчез из вашей жизни, а финансовые проблемы начали накапливаться, вы сразу вспомнили обо мне.
Разве не так? Отец попытался что-то возразить. Это несправедливо. Я спокойно перебил его. Нет. Несправедливо было совсем другое. Несправедливо было, когда на День Благодарения Мелисса требовала, чтобы я оформил постоянные переводы, словно моя зарплата автоматически принадлежит всей семье. Несправедливо было, когда во время моего развода никто из вас даже не поинтересовался, как я справляюсь. А потом вы удивлялись, почему я перестал отвечать на звонки. Я ненадолго замолчал. Вам был нужен не я. Вам были нужны мои деньги. Через окно я заметил Элизу. Она вопросительно посмотрела на меня, словно спрашивая, нужна ли помощь. Я едва заметно покачал головой. Я хотел закончить этот разговор самостоятельно. «Сейчас я действительно счастлив», — сказал я спокойно. «У меня есть работа, которой я добился собственными силами. Есть женщина, которая любит меня не за то, что я могу купить или оплатить. Есть друзья, которым важно мое присутствие, а не состояние моего банковского счета». По щекам мамы уже текли слезы. «Пожалуйста, не ставь на нас крест. Мы можем все исправить, Тачх». Я мягко ответил. «Я ничего не разрушаю. Я просто больше не собираюсь платить за неуважение к самому себе». Тогда Мелисса не выдержала. «Значит, вот как? Ты будешь жить в своем красивом доме, пока мы пытаемся справиться со всеми трудностями». Именно в этот момент все окончательно стало ясно. Они приехали сюда не ради примирения. Не ради семьи. Им снова была нужна помощь. Я спокойно посмотрел на нее. Когда я предлагал вам искренние отношения, они вас не интересовали. Вас интересовало только то, что я мог дать. Теперь этого больше не будет, их. Я уже собирался войти в дом, когда отец машинально схватил меня за руку. «Дэйв, пожалуйста. Мы же семья, точка». Я осторожно освободил руку. Моя семья — это Элиза. И люди, которые сейчас находятся у меня во дворе. Они рядом не потому, что им что-то нужно, а потому, что мы действительно дороги друг другу. А вы стали людьми, которых я когда-то хорошо знал, точь. С этими словами я вошел в дом и спокойно закрыл дверь. Через стекло было видно, как они еще некоторое время стояли на крыльце. Они молчали, словно пытались придумать, что сказать дальше. На их лицах читалась скорее досада, чем сожаление. Не потому, что потеряли меня. Потому что больше не могли рассчитывать на прежнюю поддержку. В прихожей меня встретила Элиза. «Все в порядке?» Я крепко обнял ее и впервые за весь день искренне улыбнулся. «Да. Даже лучше, чем когда-либо, точка». После этого я вернулся во двор, снова взял щипцы для гриля и продолжил готовить. Вокруг смеялись друзья-люди, которым было важно общение, а не выгода. Через окно я заметил, как моя бывшая семья наконец направилась к машине. Перед тем, как уехать, они еще раз оглянулись, словно надеялись, что в последнюю секунду я передумаю и позову их обратно. Этого не произошло. Когда автомобиль скрылся за поворотом, я почувствовал только одно огромное облегчение. В тот пасхальный вечер эта история для меня окончательно закончилась. Пока они, возможно, обсуждали между собой неблагодарного сына и равнодушного брата, я проводил вечер среди людей, рядом с которыми чувствовал себя по-настоящему своим. Во дворе звучал смех, на гриле медленно готовилось мясо, а вокруг царила та самая атмосфера уважения, которой мне так долго не хватало. Этим людям были нужны не мои деньги. Им было достаточно моего присутствия, общения и совместно проведенного времени. Поздно вечером, когда гости уже разошлись, мы с Элизой убирали во дворе. Она посмотрела на меня и тихо спросила: «Ты о чем-нибудь жалеешь?» Я ненадолго задумался. Потом спокойно покачал головой. «Ни о чем. Многие считают, что родственниками людей делает общая кровь. Но за последние годы я понял совсем другое.
Настоящую семью создают поступки, взаимное уважение и умение беречь личные границы. Я оглянулся вокруг. Дом, в котором царило спокойствие. Женщина, рядом с которой хотелось строить будущее. Мотоцикл, стоявший в гараже. Легкий аромат приготовленного на гриле ужина, все еще витавший в вечернем воздухе. Именно тогда я окончательно понял одну простую вещь. Настоящая победа заключается не в том, чтобы кому-то что-то доказать. Она заключается в возможности жить спокойно, свободно и в согласии с собой. Да, теперь они могли видеть мою новую жизнь лишь со стороны. Но стать ее частью им уже не суждено. На следующее утро я вывел мотоцикл из гаража. Элиза вышла следом, держа в руках шлем и улыбаясь. Через несколько минут мы уже ехали вдоль побережья. Без спешки. Без чужих ожиданий. Без бесконечных срочных просьб. Без чувства вины. Только дорога впереди, свежий ветер и ощущение полной свободы, которое, наконец, стало моей новой реальностью.